привет, ребята! Вы на канале Hello Margo. Сегодня мы будем делать вот такой скин, туторчик на скин. Короче, сейчас я дом поставлю по-бырому и будем его делать. Давайте какой-нибудь, не знаю, вот это пускай будет. Нормально залезали. Все, будем сделать на вот этом фоне. Так, пускай будет. Вот, сейчас покажу вот этот скин полностью. Вот так он выглядит у нас. Такие вот штучки, короче. Все, давайте делать. Вот, сейчас быстренько уберу вот это вот. Все. Ладно, пофиг. Так, ребята. Ну все, нормально, пойдет с головой тогда будем делать. Сейчас я по-бырому, не знаю, одену вот эту вот, пускай. Вот эту одежду, короче, все. Начинаем делать. Паки анимации вы сами найдете, поэтому да. В поиске волос мы пишем 3 пробела. 1, 2, 3. Вот, и берем те волосы, которые вам нужны. Я думаю, может, вот это подойдут, лучше нет. Все, давайте брать те волосы, которые были в начале, поэтому все. Не будем ничего менять. Вот. Где они тут у меня были? Где? Кстати. Как кстати? Нашла волосы, которые мне нужны были для другого скина. Да, где уже те волосы, которые мне нужны были же? По-моему, эти. Нет, это не те. Ё-моё, ну где же те волосы? Нет. Где же те волосики, которые нам нужны? Как всегда, то, что нам нужно, никогда не появляется. И это именно на видео. Как всегда, я и моя везучесть. Сначала делаю, а потом уже делаю обзорчик, там, тутор. Лучше бы сразу тутор делала. Вообще, вот. А нет, это не то. Не то. Ребята, ну когда же я уже найду? Короче, если я не найду, то поменяем на другие волосы. Я их не нашла, поэтому меняем на другие волосы. Я качаю голову. Ой, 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 ой. Это кто? Не знаю таких. А мы не знаем таких, представляете? Я же не с бантиком брала. Вот они, я их нашла. Вот они, все, я их нашла. Походу, я их тогда пропустила. Экономия зарядки пускай будет. Сейчас, вот тут пишем, здесь тоже 3 пробела. И ищем это лицо, которое нам нужно, и поцелуйчики. Вот это лицо у нас было, и ищем поцелуйчики. Поцелуйчики уже близко. Да, все еще в одном, потому что так, что это тут. Все, вот, я нашла поцелуйчики. Дальше, что у нас дальше? Дальше у нас одежда. Мы берем одежду и пишем тоже 3 пробела. Ну да, у меня все тут из 3 пробелов. Тут тоже пишем 3 пробела. И берем вот эти вот. Ну вот и все, наверное, я так думаю. Вот и все. Да.
Вот и все. Такой скин у нас получился, как вы его и видели. Вот. Поэтому как-то... Так, откуда у меня 2 головы? Ага. Понятно. Откуда у меня 2 головы, я сама не знаю. Короче, как-то вот так. Паки анимации сами найдете, потому что я не помню их коды. Поэтому как-то так. Все, всем пока-пока. Вы были на канале Hello Margo. Подписывайтесь, ставьте лайки. И всем пока-пока. Сейчас бухнусь в эту штуку. Короче, в раковину. Нифига себе, я бухнулась. Все, бухаюсь. Не бухаюсь. Давайте сейчас залезу вот так. И так пройдусь. И найду штучку прекрасную. Как-то так. А вы что думали? Тут у нас сейф находится. Давайте его откроем. Короче, всем пока-пока. Вы были на канале Hello Margo. Подписывайтесь, ставьте лайки. И всем пока-пока.